героев былых времен. Как было много тех героев, чьи неизвестные имена навеки взяла с собой свой крайний годовой война. Они сражались бессоветно, патрон последний берегли, их и беда приносит ветра, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки мирных лет. Прикрой меня, прикрой, Коля, вспыхнет друг ракеты свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не встанет никогда. Лишь горький ветер да порою припомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что прозабыли Колю мы. Мы помним это горе, осталась в памяти война. И русское родное поле приносит ветром имена.